Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня снова рубрика «Психология у камина». Дарю вам тепло, уют этого вечера, тепло своего камина и отвечаю на ваши вопросы. Вопрос, который мне задали. Ануко, еще в Киеве была на нескольких ваших вебинарах по женской энергии и хотела у вас спросить, какие основные ошибки с точки зрения системы ритм может делать женщина в отношениях с мужчиной? Ох уж эти вопросы, девочки. Если говорить о системе ритм, то я уже снимала видео по психологии, где рассказывала о основных 5 струнах. Да, видео я снимала, вопрос был задан украинскую мову, и снимала его украинскую. Ну, как бы повторю сейчас, да, на русском, для тех, кто не понимает украинского, и вкратце об этом, и, собственно говоря, чем система школы ритм, она отличается от каких-то, может быть, современных взглядов психологии, чем она не отличается на взгляды отношений мужчины и женщины. В отношениях мужчины и женщины школа ритм – это система, конечно, больше валиющая, да, так к ведической традиции, но, тем не менее, она и достаточно универсальна. В тех 5 струнах, которые, да, 5 волшебных струн, которые должны задействовать женщина в душе мужчины для того, чтобы были гармоничные отношения, на которых, собственно, строится вот основа, а потом есть 4 основополагающих принципа. Какой должна быть женщина, да, какой должна быть женщина. Это очень где-то вот оно созвучно, если кто-то читал Лариса Ренар, да, «Круг женской силы», по-моему, то вот оно созвучно, но немножко отличается. И давайте разбираться, то есть как строится система отношений мужчины и женщины в школе ритм, психологии ритм. Есть 5 основных струн, которые женщина должна задевать, да, в душе мужчины, 5 основных таких волшебных струн любви. И 4 основных состояния женщины, основных проявлений. Вот умножая это 4 на 5, мы получаем сколько? 20, да? 20 основных проявлений. Потом, если мы пробежимся по всем чакрам, мы как минимум получим еще 140 основных проявлений, плюс еще дополнительных 20 есть на высших проявлениях любви, и мы так приходим в 16, то есть магическое число ритм, магическое число счастья. Вот как оно воспринимается в системе школы ритм. То есть, казалось бы, очень сложно, потому что, то есть, женщина должна уметь в каких-то 160 своих вариациях пробывать для того, чтобы быть вот такой вот идеальной подругой жизни для мужчин. Вот. Что я хочу здесь сказать? Казалось бы, вначале сложно, но ничего особо сложного нет. Когда мы знаем уже эти основные 5 струн, а потом понимаем 4 основных состояния женских, все становится очень просто, становится на свои места. Этого уже достаточно, чтобы как-то что-то понимать. Ну, давайте по этим 4 основным состояниям женщины. То есть школа ритм, она гласит, что отношения между мужчиной и женщиной строятся на таких позициях. То есть мужчина – это хранитель божества, женщина – это божество. То есть женщина должна быть для мужчины божеством. Божеством, и тут мы рассматриваем 5 струн. Как божество, какие струны она должна задевать в мужчине. Как доброжелательный, да, такой доброжелательный очажок, доброжелательный свет в его жизни. То есть женщина должна быть таким доброжелательным божеством. Она должна его понимать, поддерживать, давать ему тепло, именно с точки зрения своей божественности женской природы. В чем это может проявляться? Это может проявляться именно в каком-то божественном, данном только женщине принятии мужчины. Такая женщина, она не может сказать мужчине: вот, вообще, ты посмотри там, ты выглядишь как, ты опустился, ты вообще мне глупый, ты вообще неудачник, или ты вообще слабохарактерный, или ты наоборот чересчур вот
такой-сякой, ты жесткий. Это может сказать женщина, недовольная жизнью, женщина обиженная, женщина комплексующая, женщина не принимающая себя или мужчин. Божество может так себя вести? Нет, вот она божественна, не в плане того, что это она должна стать идолом для своего мужчины, она должна стать идолом, нет, она должна стать именно примером вот этой божественной природы материнской, божественной природы, принимающей, поддерживающей, доброй. Не просто стать манипулятором, который знает, как сейчас современная психология трактует, надо хвалить, типа, и будет мне фишка. Надо там, вот, и будет мне фишка. Нет, она с точки зрения божественности природы это делает. Согласитесь, конечно, это разные немножко вещи. Вот. А мужчина – хранитель божества, да, то есть он понимает, что это какой-то дар, что женщина – это дар, вот это ее теплота, принятие, свет, она свет в жизни мужчины как божество, он ее хранит, он хранитель ее, ему это очень нравится. Он хранитель чего-то такого необычного, что только в его жизни доступно, потому что это именно его женщина, божество-то она именно для него она божество, она для него свет. Вот. Дальше что нам гласят? Да? Вторая струна – это заботливость. Заботливость, она должна коснуться мужчины, чтобы он понимал, что о нем заботятся, ему очень важно, что заботится. То есть как божественно заботиться, Не просто там вот накормить как-то, чтобы не голодный ходил, чтобы не злобничал при этом, а вот подарить ему, да, через даже самый, может быть, привычный борщик, через привычный салатик подарить ему эту любовь природы, да, красоту природы, вложиться туда с точки зрения природной своей, божественности своей природной. Вот так вот оно должно происходить. Немножко уже все меняется. А он радостный, он понимает, что он хранит что-то такое особенное, что уже не просто его тут накормят, его вот тут вот накормят точно, голодный не будет, а вот его как-то по-особенному, с такой любовью накормят, с такими энергиями, как вот только его божество умеет. Если мы, например, да, божество, хранитель божества, мы перейдем к такому понятию, как муза, то есть, да, надо затронуть струну, то я просто, да, мне приходит сообщение, ну, хорошо, не отвлекаюсь. Затронуть такую струну, как быть для мужчины вдохновением, музой его быть, да, то есть как это, причем это отличается, в ритм это, многие думают, что это только, это про секс, про сексуальные отношения, нет, муза может быть достаточно холодная, но вдохновлять в плане страстности, да, это муза, это действительно она должна быть какая-то легкая, она должна быть женщина тоже романтичная, она должна быть поэтичная, вот что он понимал, что это муза, и не просто там женщина, да, которая где-то начинается, ага, надо вот выглядеть так, вот здесь, вот там, ага, какие там новинки, какие, что сейчас я там дорого буду выглядеть, чтобы он понимал, не хухры-мухры, а муза у него дома живет, да, муза живет, а тут же муза должна быть божеством, не просто гламурно, либо не гламурно, либо как она там решит выглядеть, а через это давать поэтичность мира, красоту мира, божественность, любовь мира, чтобы он понимал, вот, а у меня женщина, да, она мое божество, я ее храню, она вот такие затронуть мужские струны, женщина, которая как божество это воспринимает, тонко очень, что она знает, что какому-то мужчине нравится, чтобы она, например, вот там была надушенная там чем-то, накрашенная, какому-то нравится, чтобы она была больше натурель, естественно, ну понятно, всегда вот такая, все равно женская вот эта прекрасная природа в ней проявлялась. То есть видите, нюанс он ощущается. Вот. Следующее, как божество, если четвертая струна – это мужчине важно чувствовать, да, вот на этой струне, я говорю, что его уважают, его как хозяина, как капитана уважают. И тут, казалось бы, да, если женщина просто, ну, уважать, что подчиняться, но она же божество. То есть она должна так подчиняться, как божество, она должна так уважать, как божество, что он понимал, у меня не просто тут рабыня, да, я ее сейчас надрессирую, мне удобно, она и скажу под стол, она залезет, тявкать будет, а потом подумаю, зачем мне вот это тявкающееся под столом. Нет, чтобы она уважала мужчину так,
как уважает природа со своей божественностью своего Творца, чтобы были здесь такие отношения. Она вытягивает мужчину до уровня вот, осознания, да, своей мужской такой природы, хозяина, природы творческой. Вот. Уже нюанс. И сексуальность, да, сексуальность не просто, чтобы она давала, когда хотят, или хоть как-то там не отказывала, или где-то техники пошла, там научилась сексуально, и вот их по всей катушке там отрывалась ночью, показывала, это умею, это умею. А в чем тут божество тогда? Как он понял, что в сексе тоже у меня в кровати, у меня, да, что-то мое для меня божество это, да, а я хранитель его, я вот хранитель, храню это. То есть здесь затронуть какие-то еще тонкие струны мужской души, найти к нему подход, чтобы он получил именно то, что вот он хочет, чтобы поднять его, опять-таки божественность, поднять его, не просто им как кусок мяса себя бросить, а как что-то действительно очень природно прекрасное. Вот здесь вот уже вырисовывается такая картина. Вот мы с вами разобрали просто проявления, да, с точки зрения этого, какие могут быть ошибки. Мы разобрали вот это вот первое проявление женщины, отношения мужчины и женщины по школе ритм, божество и хранитель божества. А есть еще 4, а их я сниму в следующем видео. Все, если вам интересно, то подписывайтесь на мой канал, понравилось, ставьте лайк, мне будет очень приятно. Пишите в комментариях, какие у вас вопросы. Целую вас, обнимаю, пока.